Уже двое суток Антон Скива, донецкий журналист, не выходит на связь ни с нами, ни с нашей редакцией, ни с редакциями, с которыми он сотрудничал в Донецкой области, и не только в области, но и в целом в Украине и за рубежом. Он находился в отеле «Донбасс Палас», и во время его общения с иностранными журналистами, которым он помогал, он часто подрабатывал фиксером. Зашли вооруженные люди и забрали его, посадили в машину увезли в неизвестном направлении. Он к тому моменту только вернулся из города Торрес, где как раз произошла авиакатастрофа. Он там исполнял свою профессиональную работу, собственно, журналиста. И мы так понимаем, что за ним велась слежка на протяжении последних дней и устанавливали его местонахождение. Потому что точно зашли и точно нашли, где он находился. Он обратился в первый момент, когда происходил арест к некоторым своим коллегам о том, что его задерживают, уводят, и попросил помощи, мы сразу же начали эту ситуацию изучать вместе с моими коллегами-журналистами из Донецкой области. И, собственно, сейчас я представляю не только новости Донбасса, но и ряд моих коллег из Донецкой области, журналистов, мы все, донецкие журналисты, крайне обеспокоены тем, что сложилось. Люди, которые пришли под флагами Донецкой Народной Республики и их сторонники, отстаивающие интересы социальной справедливости, борьбы за права человека, какой-никакой, да, неважно, но кто-то там поверил в их заявление, сегодня воруют журналистов. Уже это 60-й случай, когда применяется применяются репрессии и силовые, силовое давление на наших коллег в Донецкой области. 60-й случай с начала так называемой кровавой русской весны, как мы ее называем. Сегодня ни одна редакция независимого СМИ не работает в Донецке, в городе Донецке. В основном все переехали в Мариуполь, либо в Краматорск и Славянск. И это тоже подчеркивает отношение к свободе слова тех людей, которые называют себя борцами за справедливое общество в Донецкой области и на территории города Донецка. Что касается Скибы, я на связи с его родителями, они также не получали никаких требований о выкупе, они не получали никаких сообщений, где он находится. По нашим сведениям, он находится в подвале захваченного здания Службы безопасности Украины по улице Щерца в городе Донецке. И э, ой, вокруг Хантона ведутся какие-то постоянно торги, переговоры и так далее. Я, как э, один из журналистов региональных, обратился к посольствам, фондам, организациям международным. И вчера, со вчерашнего дня, уже сделала заявление Комитет по защите прав журналистов, по защите журналистов, это американская организация, и ряд международных правозащитных организаций. И я хочу также обратиться к моим коллегам, которые работают в Донецкой области, что каждый из нас обязан сделать сегодня и завтра свои заявления и призвать вооруженных сепаратистов, людей, которые себя называют представителями народа, чтобы они остановились и прекратили попытки каким-то образом повлиять на журналиста. Журналист вне политики, журналист это маяк общества и то, как относятся террористы к моим коллегам, к людям нашей профессии, очень хорошо характеризует их действия и действительность, в которой они пребывают.